Скрипит каблук. Очень сильно. Что делать? Так, крепление каблука было на гвозди. Это обычное фабричное крепление. Гвозди удалил. Каблук перезакрепил. Соответственно, сначала его приклеил. А теперь в эти места, где были гвозди, вкручиваю саморезы. Саморез намного надежнее. А еще на фабрике каблуки перестали приклеивать. Прибивают без клея. Соответственно, кожа об кожу может тоже тереться и будет происходить скрип. Все, закрепил. Вот теперь проверяем. Хоть как я не качаю, скрипа нет и не будет, потому что каблук сначала приклеил, а потом еще жестко на саморезы на 3 достаточно закрепил. Теперь сейчас приклею стелечку и все, готово.